Всем приветики, с вами Владимир Вольский. Это новая серия из жизни в Одессе. Соответственно, сегодня мы не в Одессе, мы находимся в Одесской области. Пункт, на который мы добрались, называется... Как он называется? Грубо говоря, мы поехали в Затоку. Вот, и вышли на остановке Бугас. Доехали мы из Одессы в прошлой серии, можете посмотреть. Заняло это около 2 часов. И стоит такая поездка порядка 48, по-моему, или 6 гривен на человека вместе с велосипедом в электричке, которая отправилась из Одессы в 6:45 ЖД вокзала. В компании у нас есть 4 велосипедистов. Это 2 девочки и 1 мальчик. Александр и девочки Кристина и Алена. Мы, соответственно, в прошлой серии, обязательно, кто не смотрел, посмотрите, как доехать и вообще какой отдых. Посетили пляж, вот отсюда его видно, с той стороны море, и такой длинный-длинный песчаный пляж, на котором мы отдыхали и смотрели птичек, а с другой стороны находится лиман. Вот там прям за зарослями его не очень-то видно. И в этой серии мы решили сделать велопоездочку. Это нестандартная такая штука. Давненько никуда не выбирался из-за карантина, поэтому отрастил большой животик уже такой вот именно. И сейчас мы решили выбраться с этого места и проехать, по-моему, в район Белгород-Днестровска. Это город тоже такой у нас есть, Белгород-Днестровский. И там сесть на электричку обратную в Одессу, потому что, во-первых, интересно поездить, посмотреть, что вокруг, чтобы размять ноги после такого посиделок на пляже. А во-вторых, очень интересно узнать, что же там будет, где мы поедем. То есть посмотреть на места. Такая себе смена обстановки от нашей основной деятельности, от работы. Так что вот, очень интересно, рекомендую. Так что если вы уже посмотрели хотя бы 2 видео на моем канале, значит, что вы попали точно в секту Владимир Вольский. И теперь можете смело подписаться, потому что и дальше, скорее всего, вам будет тоже интересно смотреть, что происходит у нас. А также еще есть канал на моего друга Александра, который одновременно еще является тренером по боевым искусствам. Соответственно, у него есть тоже интересный канал про всяческие поездки. И кому нравится travel видео с велосипеда или просто каких-то поездочек, посмотрите, может быть, Александр тоже вам приглянется. Он такой начинающий блогер, но делает с душой и огоньком, скажем так. А теперь что? А теперь давайте взгромоздимся на нашего железного коня. Кстати, для поездки могу сказать, что я использую велосипед Specialized. Это уже такой давний велосипед, но он с облегченной алюминиевой рамой получается и с хорошими покрышечками, такими для бездорожья. Такой себе mountain bike с hardtail, значит, что рамой без подвеса, называется hardtail. Есть у нас еще навигатор вот такой вот, видите, тоже с AliExpress. Крутилочку взяли и здесь вот крутим телефон на крепление. Вот, а здесь можно фонарик, а здесь у нас замок. Вот такое вот оборудование. В принципе, несложно, можно осилить. У кого-то есть велосипед такой же, у кого-то попроще велосипед, но, в принципе, чем больше колеса, у меня 29 дюймов, тем меньше чувствуются кочки. Так что, если собираетесь брать велосипед и еще не знаете себе какой взять, то рекомендую брать с колесами побольше. Будет веселее. Ну что же, поехали! Вот эта остановочка, населенный пункт Бугас, смотрите, имеет какую большую кучу мусора с одной, с другой стороны. Здесь вот в камышах она гниет и плохо очень пахнет. Вот такая у нас страна. Нет, к сожалению, системы по утилизации мусора, и не все могут его с собой себе позволить увезти туда, откуда привезли. Так что вот поэтому по такому вот по курортной зоне скапливается куча, конечно, барахла. Ну и плюс дорога. Вот я опускаю носом вниз камеру, смотрите, дорога совсем мрачная. Здесь вот на велике можно даже ехать, он соскользнет просто в одну какую-нибудь колею. Вот. Ну это такое. Это небольшой кусочек уже, где практически никто не ездит, а дальше уже асфальтированная дорога. Небольшой здесь такой поселок есть от Бугас, остановка. Вот, в принципе, здесь уютно, когда особенно туристов мало, а сейчас сентябрь, это середина сентября, то здесь хорошо. Ну что ж, взгромоздился на коня, потрясло немножечко и поехали. Надеюсь, что не грохнусь, я одной рукой держу камеру, другой велосипед. Колея здесь всего лишь одна, и, соответственно, если какая-то машина будет нестись на скорости, а такое вполне может быть, даже на 30 километрах, могут, конечно, разъехать. Но кому это надо, будем смотреть по сторонам очень внимательно. И попрыгаем на ямках, как на аттракционах. Вот так. Красота, смотрите, смотрите, кто у нас. Лебеди. Кто бы мог подумать. Здесь хорошая, видимо, в этом лимане. Водичка им нравится, нету никаких волн и штормов. Поэтому лебеди в этом лимане и кутят, и водят своих утят. И чайки, и гуси, и утки.
А здесь вот такое болото, и не знаю, наверное, будет как-то лучше его обойти. Лиман все-таки, знаете ли, разливается, видно. Перепад по высоте, скорее всего. Здесь, конечно, можно соскользнуть в лужу. Такая, видите, вообще именно бардак по траве приходится обходить. Все, вообще какая-то водичка течет непонятная. От нее, наверное, лужа. И воняет знатно. Здесь целая куча домиков для отдыха, то есть в теории можно даже на велике приехать и в миллионе этих домиков остановиться. Какие цены, не знаю, но можно поездить по дороге, поспрашивать. Может быть, и недорого даже это будет. Потому что сейчас, например, в сентябре, в середине еще очень жарко, можно загорать, прям даже сгорели ноги у меня. Ну а с другой стороны и недорогие цены на жилье, потому что все туристы разъехались, все это наложилось вместе с этим ковидом, который опасный напал на всех, и все его почему-то опасаются. Ну, пока что не очень знаем, кто из наших друзей болел бы. Может быть, уже все переболели, но пока что мы больных ковидом еще не видели за все эти месяцы. Вот есть места написаны, видите, вот такие вот домики, прямо вот с качелькой на первой линии у моря. Очень приятно такое шале, так бы я это назвал. Кто-то снимает, кто-то живет. Есть и старого такого формата образца в этом поселочке. Интересно в этом месте, что сюда комфортно доехать из города. Вот. Можно добраться, но, если честно, я так подозреваю, что в сезон цены наверняка на жилье точно такие же, как если бы внезапно вы бы хотели бы в Европе жить. Думаю, что очень высокие могут быть цены. Вот, в тенечек зашли, а здесь какой-то типа а-ля ресторан или клуб. В клубе буду танти. Видите, такие ручки деревянные, все эти грязные окна. Вот, короче, такой веет Советским Союзом. И вот эти маленькие домики тоже с деревянными оградками, хоть и покрашенные такие на куренях, на ножках, но все равно они такие унылые, даже окна у них не металлопластиковые. Вот, жарко, мне кажется, я немножко посидел на пляже, даже сгорел. Выдвигаемся, вот такие впечатления от этого места. Вообще отдохнули знатно, замечательно, поиграли в Алиас, угадывали слова с телефона, рассказывали друг другу, как их отгадывать. Вообще чудненько провели время. Я бы наверняка еще сюда бы, и можно и с девочкой приехать. И даже если у вас есть электросамокат, можно приехать. И все, что хотите, можно здесь делать, потому что это очень легкая поездка. Час-полтора на электричке и сюда минут 15 на велике. Чисто как для смены обстановки, мы вот обратно можем вернуться. Короче, не утомительно, а по сравнению с поездкой в Актовский каньон, да, там более эпично. Но и надо на несколько дней туда ехать, потому что неудобно ездить электрички в Актовский каньон из Одессы. Ребята уже добрались, будем выдвигаться. Ну что же, дорогие мои друзья, наконец-то взгромоздился на велик. У нас была очень длительная, именно минут 40 остановка вынужденная, которая полностью все наши планы поменяла. У нашей подруги Алены отказали тормоза, как бы это странно не звучало. И, соответственно, сейчас, секундочку, плохая дорога, подтряслось. За это время Александр крутил тормоза, там особо вдвоем не подлезть было к этому всему на старом велике. Так что готовьте своего коня, конечно, к поездке. Делайте техосмотр, рекомендую. Короче, съела это массу времени. Выяснилось, что я обгорел за те пару часов на солнце, что мы лежали. Я обмазался вазелином, кремом этим от загара 30, там какой-то защитный. Нашел M&M's уже съел. И теперь мы двигаемся обратно в темпе вальса, чтобы уже успеть хоть куда-то уехать. Основная сложность для нас — это платформы, с которых еще слезть с поезда куда ни шло вниз. Но вот залезть на поезд, там бывает, что и метр высота этого вагона, как у нас была история в Актовском каньоне, очень сложно. Получается, ребята стараются теперь доехать до соседней остановки, где есть платформа, перрон. Потому что с перрона завозить велики за 1 минуту в поезд гораздо проще, чем если ехать без перрона. Кстати, вот смотрите, золотые купола. Это здесь есть цивилизованный магазин «Копейка» перед всей этой вакханалией. Дальше тоже есть продуктовый магазин, оказывается, но немножко выше у них цены. Вот. А мы едем, да? Все, мы едем, да. Ребята остановились в магазинчике, а я просто прямо поеду, потому что они и так меня долго ждали. Что пока сделаешь, припудришь этот носик по дороге. Здесь же нет цивилизации никакой, то есть вот так зайти, какой-то там туалет отсутствует полностью.
Так что все свои дела, пожалуйста, ищите где помягче куст, пошире, повыше. Так что такое, конечно. Если не снимаете жилье, то лежачие полицейские начинают уже меня донимать. И вот я выехал на главную вот эту затока. У меня магнитики даже останавливался, покупал. Купил 3 магнита, позже покажу. Прикольные, конечно. По 30 гривен, потом скажу какие. Ну вот выехали мы на главную улицу. До этого не снимал, потому что там такие колдобины, что просто невозможно было что-то снимать. Вот, кстати, Porsche голубой стоит, по-моему, если, да, судя по всему, это он. Так что здесь есть у кого-то Porsche. Вот, и выехал на главную улицу. Здесь есть асфальт, здесь есть много кафешек уже всяких. Если хочется поесть морепродукт, там еще что-то, в принципе, по туристическим ценам это реально сделать. О, надо ускоряться. Александр говорит, что уже самое время жать педаль. А я не особо хочу быстро гнать, потому что я одной рукой снимаю, а другой рукой держу руль. Плюс у меня гидравлический тормоз, как бы это сумбурно не звучало. И он очень такой резкий выходит, тормоз этот. Оп! И можно легко перевернуться. А поснимать тоже что-то хочется, чтобы вспомнить было. Ну, так что еду вот за какой-то машиной. И обогнать ее не буду обгонять. И машина тоже на этих лежачих полицейских подскакивает. Автовокзал какой-то, смотрите, есть, если я правильно понял. А может это транспорт какой-то, так, скорее всего, транспорт этого. О, колесо обозрения, неожиданно. Посреди ничего, колесо обозрения. Такой советский стиль. Вот. Но оно крутится, там кто-то катается, самое что интересно, и скрипит. И там такой же батут еще есть для деток. Так что интересная тема. Попа болит от лежачих полицейских. Ну, базарчик, мы ехали утром, все было закрыто, а сейчас уже какая-то жизнь, правда, туристов мало, но зато уже появились машины по краешку полос, и проехать стало немного осторожненько, более сложно. Такая дорога. Основная идея с этой поездки — это снятие стресса от работы и смена обстановочки, чтобы было не очень сложно поехать, быстро вернуться и чтобы свежий воздух был. А сейчас опять будет трясти. Тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. Вот, можно ускоряться, если нет лежачих полицейских. Средняя скорость на велосипеде, вот опять лежачий полицейский, это где-то порядка 15 км в час, если не сбавлять ее и не останавливаться. А до Одессы отсюда километров 100 на велике можно гнать. 100 километров это очень сложно, если не подготовленный, поэтому я вот могу сказать, что не ехал бы. Надо накачать ноги и попу, так сказать, чтобы попа была не уставшая для длительных поездок. Тем более еще на спортивных великах седло без этого у нас. Без чего седло? Без пружинок таких специальных. И знатно, конечно, по попе дает. Надо специальную сидушечку для городских великов, для дамскую такую делать, чтобы было мягенько. Или чехольчик одевать силиконовый на сидушку. Таврия В, как ни странно, посреди ничего. Два больших таких гиганта, это Копейка и Таврия В. И вот акции тоже, как видите. Так что можно здесь купить продукты за недорого. Что очень хорошо, позволяет бюджетно питаться по стандартным городским ценам, я надеюсь. Оп. Вот так, мои дорогие друзья. Ага, 7 минут уже на таймере. Ну, в общем-то, и все. Буквально еще метров 10 и будет перрон, а там мы уже решим, как мы поедем. Будем ли мы, вернее, ждать здесь поезд наш, или все-таки двинемся на соседнюю автостанцию через минут 15. И, может быть, там залезем с перрона, потому что за минуты две загружать велик неудобно. Хотя, может, кто знает, кто работает среди персонала в вагоне, в электричке, например, те знают, смотрят, например, этот машинист, затем залазят ли туда люди, или не смотрит и просто тупо вдавливает гашетку, и поезд что там через 2 минуты сам едет. Непонятно, контролируют ли бабушки, успели залезть или давят их всех. Но при мне лично никого не давили, я всегда успевал как-то влететь, и поезд сразу трогался вот на последних секундах. Так что неизвестно, видят они или не видят пассажиров, как они заходят. Нажму на стоп пока что. Короче, доехали мы до разводного моста. Это достопримечательность местная, которая даже изображается на магнитиках. Вот 30 гривен которые. Потому что больше ничего, что здесь знаковое, нет ничего.
именно этот мост. Он разводной, еще очень узенький. С одной стороны лиман, вернее море. Или лиман впадает в море, скорее всего. Все заброшка такая, конечно. Мост сам гигантский, такой эпичный. Вот. И дорога, по которой мы едем, как видите, очень узкая, неудобно. В прошлый раз, ох ты ж, ёшкин, такие дыры здесь. В прошлый раз вообще Александр ездил, говорит, трэш был и угар. С одной стороны едут машины по этому мосту, с другой едут. Потом приходит время пропустить судно, мост развели. Александр смотрит, авария с одной стороны моста. Люди ругаются, выезжают на встречку, думают, что там ничего нет, то что километр целый пробка. И это они выезжали на встречку и думали, что объедут. Ну и по итогу устроили затор и аварию. Потом Александр дождался, как мост спустили, он проехал дальше. А там тоже авария. И снова пробка на километр. Причем люди летят по встречке, не зная, что будет там через километр. Думают, какой-то поворот может быть. Что там мост поднят, не знают. И снова пробки, снова аварии. Это показывает, что у нас в Украине по-человечески люди просто не могут дождаться, чтобы мост опустили. Это бардак такой. И начинаются аварии, склоки. Там кто-то встречку все баррикадировали. И вот Саша ехал на обратную сторону, говорит, что больше часа ехал. Ни одна машина не догнала его. Именно из-за того, что были эти пробки, получается, заторы. Сейчас на какой-то большой скорости еду, одной рукой держусь. И одной рукой камеру. Вообще, главное, чтобы еще шапочка не слетела. Это Александр мне дал шапку, я сильно обгорел, мне уже лоб напекло капитально. Это мы все-таки по времени посмотрели, что у нас час еще остался. И решили съехать по вот этим дорогам. Благо здесь асфальт хотя бы есть, кусочек такой ровный. Это мы едем по вот этому асфальту на соседнюю остановку, где будет перрон. Надеюсь, что вообще слышно что-то, потому что на микрофоне нет этой колпачка такого ветряного поп-фильтра. И я записываю и на камеру, и на петличку, может что-то получится смонтировать. И звук, может быть, вдруг будет. И носом камеру поправляем. Так. О, Александр съехал с ребятами направо. С ребятами, девчатами. Оп. И все, трэш-угар. Едем туда. Едем туда. Вот. Это носом опять поправляем. Фух. Затока.com. Вот какая-то вывеска. Улица Лазурная, 103, Дорожник. В тенечке стану. Выключу камеру. Всем спасибо. Посидел на таком прикольном вот этом вот сиденье здесь возле магазина в тенечке. Оно прям вот поглотило меня полностью. Заставило спину расслабиться после позы креветки. А напротив была такая надпись прикольная: романтика. Понимаете ли? Вот так вот и посидел. Сейчас снова на солнце. Конечно, жжет оно. Вот это сентябрьское солнце. Непонятно, почему оно так жжет. Ну, здесь видите, какие базы отдыха такие. С маленькими кабинками. Прямо за вот этой вот табличкой 5. Скорость ограничения. Находится пандус на перрон. И мы сейчас туда тютелька в тютельку как докатим своих коней, как валимся в поезд, электричку. Как дождемся бабушку с беляшом, с жареным в масле. Как сыграем в рулетку, рискнем. Что там есть? Я в основном беру с капустой или с картошкой, чтобы не сильно рисковать. С мясом не беру. В детстве как-то траванулся, до сих пор травма психологическая. И все, и будем катить в Одессу, развлекаться в поезде. Может, еще поиграем в Алиас. Очень, кстати, интересная игра. Мы целый день в прошлой серии играли в Алиас на пляже в Затоке. Угадывали слова. Прикольная игра. На телефончике всплывают слова, и нужно объяснить, что это такое, своему напарнику. И так можно в команды играть. На телефоне удобное приложение. Вот одна команда соревнуется, сколько слов угадала с другой командой. База відпочинку Баунти. База відпочинка Голубая Даль. Кто придумывает эти названия? Почему Ивушка называется? Почему Ивушка? Непонятно. Где они тут Ивушки видели? На береговой линии. О, видите, кто-то стоит уже, ожидает приезда поезда. И мы туда скачем. О, так. Вот она. Тишина курортная. Сейчас никого нет, и лучшее время, наверное, выбираться на такие места. И цены должны быть на жилье невысокие, и людей мало на пляжах. Вот есть пандус для нас такой. А вот и ребята сзади добираются.
Даль уходят рельсы, шпалы. Вот так, в общем-то, мы уселись, едем. Места оказалось, что нет. Мы сели немножко не на той остановке. Надо было вообще на конечную добираться, чтобы были места. Так что, смотрите, Саша на велик живет вот так вот. Прямо опасно очень даже немножко. Кристина и Алена вот тут. А наши велики с Кристиной там в тамбуре прикованы одной цепью. Так что мест не очень много, и люди постоянно пытаются, если только где-то встал, сразу пытаются присесть, потому что прямо не всем достаются места. Как видите, вагон почему-то заполнен. Причем такие же места с великами на обратный путь было тяжело найти, поезд стоит очень мало, и, соответственно, за это время нельзя пройти весь поезд, найти, где пусто будет. Вот так что мы планируем теперь поиграть снова в Аляс, пока мы будем ехать, и покушать вот такие орешки. В общем-то и все. И будем во время заката коротать свое время в Укрзалізниці, в электричке. И видите, закат. Вот такая вот поездочка. По продажам. Кто у нас? Правильно. Насколько ты весишь, как называется это? Единица Килограмм. Есть алгебра, есть? Геометрия. Хорошо. Можно попасть в лесу вот что? Во что? Чаще. Этот, охотники расставляют для медведей. Избушка, капкан. Правильно. Блин. Ладно, это надо еще подумать, как сказать. Когда тебя гопники встретили неудачно, и ты оттуда выходишь. Грабеж. И ты оттуда выходишь с Больница. синяками под глазами, как это называется? Побои, Этого фингал. человека, как это называется? Жертва? Одним словом, как его? Жертва. Он становится... Потерпевший. Потерпевший, Еще. пострадавший, После того, как человека избили, он становится... больной. Ну, вот слово... Травмированный, Слово травма. вот избить, допустим. Битый. Избиение. Уже, да? Битый. А? Битый. Уже очень рядом. 3 буквы. Бит. Да. Да вообще это сложно очень. Бит. Слово Никто бы не угадал. Двигаемся в сторону Одессы, красивый закат, и вот это вот такой какой-то водоемчик, смотрите, с этими, с домиками для гусят, и, возможно, даже лебедей. Вот так вот. Красиво от машины стоят, там какое-то болотце, так что нам еще недолго доехать, но место очень такое именно прикольное. Мы с ребятами играем, как вы уже поняли, в этот же, в Аляс. То, чем я рисовала с помощью кисточек на холсте. Нет, то с помощью чего я рисовала? Ручка, карандаш. На холсте, с помощью Перо. кисточек. Типа акварель. С какой веществом? Краска, ну какая? Сливочная, подсолнечная. Масляная краска. Да. Как называется кадор? Что такое кадор? Бизнес-центр. Бизнес-центр, только не бизнес. Таки да, наше путешествие подошло к концу. Всем спасибо, что посмотрели эту серию, побыли с нами на пляже на этом самом и в поездке в курортной Затоке. И посмотрите еще прошлую. Подписывайтесь на канал, ставьте обязательно пальцы вверх. С вами был Владимир Вольский, Александр, Кристина и Алена. И до новых встреч из жизни в Одессе. Всем пока-пока. Давай раскрасим серый мир, чтобы для нас он стал цветным. Наполним я